В воде декламирует жаба, спят груши вдоль лона пруда. Над шапкой зеленого граба топорщится прутья гнезда. Там аисты, милые птицы, семейство серьезных жрецов. Торчат материнские спицы и хохлятся спинки птенцов. С крыльца деревенского дома смотрю, и как сон для меня, и грохот далекого грома, и перьев пушистых возня. И вот от лугов и у дороги на фоне грозы, как гонец, летит, распластав свои ноги, с лягушкою в клюве отец. Дождь схлынул, замолкли перуны на листьях, расплавленный блеск семейства, настроивши струны, заводит неслыханный треск. Трещат про лягушек, про солнце, про листья и серенький мох, как будто ведерное донце бросают струёю горох. В тумане дороги и цели, жестокие черные дни, хотя бы неделю пожить бы вот так, как они.